миллионер Виктор всегда жил в мире роскоши и власти. Его особняк, автомобили, частные самолеты – все это было лишь отражением его амбиций. Но в один дождливый мартовский день он решил посетить городской приют для детей-сирот, чтобы показать свое участие в жизни общества, как он сам это формулировал. Приют был тихим, запах пудры и детского мыла смешивался с шумом маленьких шагов и смехом. Виктор медленно шел по коридору, кивая воспитателям и бросая поверхностные улыбки детям. Все шло по плану, пока он не вошел в одну из комнат с маленькими кроватками. И тут он застыл. В углу комнаты на старой деревянной кровати сидела женщина, которая кашляла, прислонившись к стене. Сердце Виктора замерло. Это была его бывшая жена Алена. Он не видел ее больше 5 лет. После развода она исчезла из его жизни так же внезапно, как и появилась. Никто не знал, куда она ушла. А он в своем мире сделок и контрактов быстро забыл о боли. Но теперь она стояла перед ним в приюте, измученная, бледная, и его мир рухнул за долю секунды. «Алена!» — выдохнул он, почти не веря своим глазам. Она подняла голову, удивленно посмотрела на него и попыталась улыбнуться сквозь кашель. «Виктор?» — ее голос дрожал. «Я не ожидала». Он сделал шаг вперед, но слова застряли в горле. Он видел, как она ухаживает за детьми, кормит их, меняет подгузники, учит считать и читать. Каждый ее жест был пропитан теплом и заботой, той заботой, которую он никогда не умел давать. «Почему?» «Здесь?» — спросил он тихо, наконец собравшись с силами. Алена покачала головой. «Жизнь сложилась иначе, Виктор. У меня нет твоих денег, твоих связей, но у меня есть они». Она кивнула на детей вокруг, которые уже смеялись и играли, словно не замечая богатого гостя. Виктор стоял, не зная, что сказать. Ему казалось, что весь его мир роскоши и власти превратился в пустой каркас. Здесь, среди этих простых, искренних улыбок, он впервые почувствовал настоящую боль и настоящую силу. И в этот момент он понял: никакие деньги не вернут то, что было упущено. Алена же, несмотря на трудности, обрела счастье, о котором он мог только мечтать. Виктор тихо вышел из комнаты, оставив за спиной все свое богатство и амбиции, и впервые задумался, что настоящее чудо — это не власть, а любовь и забота, которые он никогда не смог дать.